Адыгейская гармошка. Как и когда гармошка попала в Европу, до сих пор точно не установлено. Но известно, что в России, в Санкт-Петербурге играли уже в 1802 году. У кавказских народов гармошка появилась уже в первой половине XIX века. Традиционно в культурах народов новому музыкальному инструменту дают название, обозначающее древнейшее понятие «музыкальный инструмент». Таким словом у адыгов является пшина. Им называли самый популярный в данную конкретную эпоху инструмент. Это был сначала аэрофон камыль, затем смычковый шичепшин и щипковый апхапшин. К моменту вхождения гармошки в адыгский быт апхапшин вышел из употребления, и термин перешел к гармошке. Традиционный вид ручной диатонической гармошки формировался более чем полвека. В ситуации видовой множественности процесс отбора шел между инструментами с круглыми кнопками и продолговатыми рояльными. Формирование национального типа адыгобщины произошло уже к 90-м годам XIX века. Адыги, проживающие в Турции, Сирии и Иордании, под словом «пшина» понимают гармошку венского типа с круглыми кнопками, имеющие разные звуки на сжим и разжим. Характеристики и дизайн этих инструментов разительно отличаются от гармошек вятского типа, распространенных в Адыгее и Черкесии. Зарубежные адыги именно венки считают истинно адыгскими и перевезенными их предками с исторической родины. Но на территории Северного Кавказа ни самих инструментов, ни свидетельств их существования не найдено. Более правдоподобная версия появления венских типов гармошек у адыгов в период их поселения на Балканах. Сегодня на молодежных вечеринках и свадьбах Майкопа можно встретить зачастую все три типа гармоники. Это венская, которую относительно недавно привезли зарубежные адыги. Это вятская гармошка, которая бытует в Адыгее и Черкесии. Это хроматическая гармоника, так называемая осетинка. У каждой из них, конечно, есть свои почитатели, но несомненно одно. Когда говорят об адыгской свадьбе, удалась она или нет, ее характеризует фраза «Аш адыгобщина джаншиуагат». Там играла адыгская гармошка. Европа всегда проявляла большой интерес к восточной культуре, кое относили и кавказскую. В Англии на сцене знаменитого Ковент-Гардена ставились оперы на кавказские сюжеты, а в Париже можно было видеть мужчин, расхаживающих по улицам в черкесках. Мода на все кавказское особенно пышно расцвела в конце 19-го, начале 20 веков. Большой спрос был на различного рода восточные товары, и молниеносно раскупались пластинки с национальной музыкой. Звукозаписывающие фирмы не могли не реагировать на такую ситуацию и засылали своих агентов в самые отдаленные уголки в поисках народных исполнителей. Так в Армавире оказались звукоинженеры и фирм английской «Граммофон» и французской «Патте». А Армавир в то время был вот таким. Это не был еще город, но торговля и промышленность были уже хорошо развиты. Первые 2 десятилетия 20 века Армавир был своеобразным центром адыгской культуры. Вероятно, сказывалась близость адыгских аулов и великолепное знание черкесского языка армянским населением Армавира. На сцене драматического театра ставились спектакли на разных языках, в том числе и на черкесском. В школе преподавали черкесский язык. На протяжении длительного периода в Армавире функционировало собрание служащих, некая общественная организация, которой руководил совет старейшин. Нам неизвестны основные функции собрания служащих как общественно-социального института и цели, которые ставили перед собой его руководители. Безусловно, можно говорить только о том, что проведение в собрании служащих национальных вечеров было приметой десятых годов 20 века. В основном они назывались кавказскими вечерами, хотя порой и более конкретно – черкесскими или черкесско-кабардинскими. На Старой Почтовой, ныне улице Ленина города Армавира, есть дом купца Артемия Борисовича Арутюнова 1911 года постройки. Правда, раньше это здание было двухэтажным. На втором этаже этого здания располагался концертный зал, где устраивались различного рода мероприятия. А в прохладное время года здесь был зимний клуб собрания служащих, где устраивались кавказские вечера. В течение года проходило 5-6 таких вечеров. Они тщательно готовились, специально приглашались танцоры, музыканты, готовились призы, оформляли зал соответствующим декором. Информация в вечерах регулярно печаталась в местной газете «Отклики Кавказа». А в этом здании располагалось общество приказчиков, у которого собрание служащих арендовало участок под летний клуб. Во дворе был выстроен деревянный театр, библиотека-читальня, высажен декоративный сад. Летом кавказские вечера проводились в этом дворе. В советское время здесь был детский сад, сейчас это частный коммерческий магазин.
Есть все основания полагать, что в кавказских вечерах мог принимать участие легендарный адыгский гармонист Магомед Хагаудж. Во-первых, с Армавиром его связывали годы жизни и работы в молодости. Во-вторых, в этот период он был самым известным популярным музыкантом в регионе. Среди торгово-промышленных деятелей Армавира особо выделялся торговый дом Аваковых. Аваковы, вероятно, армянские черкесы, черкесагаи, сами умели играть на гармошках и владели музыкальным магазином. Он располагался вот в этом здании. Достоверно известно, что братья Аваковы сотрудничали с инженерами фирм «Граммофон» и «Патэ» и поставляли музыкантов для записи. Логично предположить, что именно братья Аваковы свели Магомеда Хагауджа со звукоинженерами, благодаря чему мы сегодня можем наслаждаться записями, сделанными в 1911 году. Подобные кавказским вечерам мероприятия проводились и в Екатеринодаре. Старики, помнящие Хагауджа, подтверждали, что музыканта неоднократно вызывали играть на концерте по случаю отправки черкесов на фронт. Возможно, это были проводы на фронт русско-японской войны двух конных сотен, сформированных из добровольцев, горцев Кубанской области. Вот по поводу, наверное, такого концерта сложилась одна из легенд, связанная с Хагауджем. Выйдя на большую сцену с маленькой национальной гармоникой, Хагаудж был освистан. Чтобы завоевать публику, он начал играть знакомые ей мелодии на сопках Маньчжурии, амурские волны, корабельники. Но музыкант, импровизируя, так играл эти мелодии, что они превращались в танцевальные мелодии с ярким черкесским акцентом. Публика признала мастерство музыканта и долгими аплодисментами требовала продолжения. Кто знает, может быть, так и родились некоторые танцевальные наигрыши. Трудно назвать простым совпадением и тот факт, что как раз на том месте, где раньше стоял музыкальный магазин братьев Аваковых, где англичане могли снимать помещения для своих записей, сегодня в числе других именитых армавирцев можно увидеть портрет легендарного адыгского гармониста Магомеда Хагауджа. Гармошки покупались как диковинные игрушки в подарок женам, сестрам, детям, и поэтому, войдя в быт адыга в качестве сувенира, она адаптировалась и закрепилась в женской среде. И хотя традиция мужского исполнительства существовала у адыгов веками, мужчины долгое время считали для себя неприличным пользоваться этим инструментом. Это было связано и со спецификой форм отношений у адыгов, строго дифференцирующих мужские и женские занятия. Выразительные возможности гармошки позволяли ей успешно конкурировать с предшественниками. Хотя вытеснение гармошкой камыля и шичепщина происходило постепенно, если на кадрах, сделанных в 20-е годы, еще можно увидеть рядом с гармошкой шичепщин, то уже в середине 20 века в любом свадебном кортеже, обряде или мероприятии, где затевались танцы, звучала только гармошка с трещотками. Заменяя шичепщин и камыль, гармошка появлялась как в традиционных обрядах, так и в советских массовых праздниках. В молодом советском государстве гармошка нередко служила и идеологическим орудием. Так, накануне религиозных праздников Пасхи и Курмена в клубах и школах организовывали соревнования гармонистов и танцоров. Дабы собрать молодежь, прослушать в клубе доклад на тему участия беспартийной молодежи в перевыборах советов, также устраивались конкурсы гармонисток-черкешинок. Так, например, в Джамбаче подобный конкурс привлек 210 слушателей, о чем не без гордости рапортовала газета «Адыгейская жизнь», и докладчик был доволен. В каждом ауле были свои любимые гармонисты. В аул Псейтук мы приехали встретиться с одной из очень в свое время знаменитых гармонисток Коблева и Минфе.
Ко чалати хохич хатаджа хохза таджихм завоужи пхахарар нахаб бзатфарабшна шнау захохари атуана хотфарабшнау хозхори ورد وخر захори хаджахарарнах Бытование гармошки в течение 1,5 веков выработало отличительные характеристики в отношении женского и мужского исполнительства. Мужчины играют стоя, любят эффектно показывать свое виртуозное владение инструментом, то возносить его над головой, то играть одной рукой. В знак уважения к искусному танцору могут приблизиться к нему. Подобное поведение и трюки вызывают восхищение публики как слушающие, так и танцующие. Женщины же предпочитают играть сидя, без ярко выраженных манипуляций гармошкой. Конечно, весело, весело, пинер ой его сусага, шито его сусаг, безфорам нахо, хотфора нахкаштусаг. Культурам безфор хаханер афидзо адыгамас дгоджи карага кутгат ада безфор пшнауз хджис дар карага кутла я чесал безфор пшнауз хотфора. И все же женская игра во многом проигрывает мужской по технике, эмоциональности и визуальному ряду. В последние годы наблюдается тенденция к уменьшению числа женщин-гармонисток. Оно и понятно. Обслуживать многочасовые, а иногда многодневные свадьбы или праздники, быть лидером в инструментальном ансамбле сподручнее мужчины. Сейчас мы идем по одной из улиц аула Уляп. Уляп – обыкновенный адыгский аул. Нет, неправильно. Необыкновенно музыкально адыгский аул. Говорить об адыгейской гармошке и не сказать об уляпе нельзя. Почему? Я надеюсь, вы убедитесь в этом сами. Уляп пшнау тшхот какуаха тюна ту хамахунша. Это ж ушна. В каждом ауле всегда можно было найти 5-6 гармонистов, а в Уляпе пересчитали по нашей просьбе, даже на сегодняшний день их оказалось 35. В Уляпе сочинено столько танцевальных наигрышей и песен, сколько не сочинено ни в одном другом адыгском ауле. Уляпские песни очень быстро распространяются, они звучат в любом уголке Адыгеи, не только, и на российской эстраде тоже. Но феномен уляпского стиля заключается еще и в том, что любая музыкальная вещь, попадая на музыкальную почву Уляпа, настолько преображается, что потом впоследствии никто и не догадывается, что эта вещь могла быть сочинена не в Уляпе. Это если говорить об уляпском стиле исполнительства. На самом деле в Адыгее существует 4 стиля – шапсукский, жидугский, тимиргоевский и кабардинский. А вот исполнительская школа только одна, и связана она с именем Кима Тлицерука. Ким Тлицерук – выдающийся адыгский гармонист, универсальный музыкант, знаток старинных и современных наигрышей. Он олицетворяет собой целую эпоху в истории адыгской музыкальной культуры. Не осознавая себя композитором, он создает народную классику, сформировал узнаваемый исполнительский стиль, в русле которого стали творить молодые музыканты, и не только его ученики, но и традиционные музыканты тоже. Именем Кима Тлицерука названа детская школа искусств при Республиканской гимназии. Гармошка прошла длительный период адаптации в адыгской среде, пока из инородного не превратилась в признанный музыкальный инструмент. Пщина состоит из 2 декоративных полукорпусов, соединенных между собой мехом – пщенеку. К каждому полукорпусу прикреплены грифы с продолговатыми клавишами для правой руки и рычагами для левой. Широкий ремень, прикрепленный к левому грифу вдоль всей высоты, служит упором для левой руки. На лицевой стороне грифу прикрепляются 4 басовых клапана. С тыльной 2, нижний для выхода лишнего воздуха, верхний для молотка по колокольчикам. Колокольчики уадыджин в большей степени служат украшением. Иногда музыканты звонят, когда хотят объявить перерыв.
На тыльной стороне правого грифа находится металлический стержень, к которой прикрепляется петля из кожи апепс или ахумбаль, накидка для большого пальца, предназначенная для удержания инструмента на весу. Металлические пластинки накладки могут иметь разные формы и тоже служат украшением. Внутренняя часть меховщины отделывалась красным материалом, благо в советское время красных знамен и флагов в продаже было немало. Самые маленькие гармошки имеют 12 клавиш апапшукут, но чаще встречаются 16-клавишные апапшукух. Они в свою очередь подразделяются на женские или комнатные бзельфгапшин е вунапшин и мужские или для двора хульфгапшин е агупшин. При отсутствии производства адыгские мастера ориентировались на вятские образцы. По числу созданных инструментов и их качеству на Северном Кавказе не было равных Мадину Хуаде. Мадин все виды работ по изготовлению гармошек выполнял своими руками. Весь процесс занимал 3-4 месяца. Мадин сам понимал, что в производстве пшина он достиг высокого мастерства, с удовольствием и щедро делясь тонкостями и секретами, которыми овладел сам. На кадрах, снятых за 5 дней до своей смерти, он сокрушался об одном, что нет преемников и некому все это передать. И мне тоже хоронят. Распространению гармошки способствовала еще традиция передачи инструмента известного музыканта начинающему. Она тоже началась с Хагауджа. Вдова Магомеда Амида, услышав игру молодого тогда Пага Бельмехова, отдала ему одну из гармошек мужа с условием, что Пага будет играть на игрыше Магомеда. Так, где бы ни был Пага, взяв в руки гармошку, первое, что он играл, это был зафак Хагауджа. Позже появилась и другая традиция. Первый президент Республики Адыгея подарил тогда еще 12-летнему Магомету Дзыбову гармошку. Узнав, что гармошка талантливого гармониста Олаги Аутлева выставлена на продажу, министр культуры распорядился выкупить ее. Она находится сейчас в Национальном музее республики. Первый фестиваль адыгской культуры Кимтлицерук открывал гармошкой Аутлева Олагея. Одну из последних гармошек, изготовленных самим Кимом Тлицеруком, глава республики подарил своему родному аулу. Каждому типу гармоники всегда аккомпанирует свой ударный инструмент. Например, венку сопровождает ударный инструмент, который называется пхам. Это может быть одна или несколько досок длиной от 1 до 2,5 метров, и на нем могут играть от 1 до 20 человек. Вятка неразрывно связана с трещотками. Трещотки – это несколько дощечек, связанных между собой. Их изготавливают из клена, ясеня, самшита, граба. Хроматическая же гармоника осетинка мало того, что выбрала себе в партнеры доул, она еще оставила при себе трещотки. Роль гармошки в истории традиционной музыкальной культуры адыгов так же велика, как и неоднозначна. В силу специфического строя, тембра, способов звукоизвлечения, в условиях естественного отмирания древнейших музыкальных инструментов она способствовала сохранению многих старинных песен и наигрышей, которые могли быть безвозвратно утеряны. Способствовала рождению новой адыгской музыкальной стилистики. В то же время гармошка явилась виновницей вытеснения старинных инструментов. И вот спустя почти 200 лет она сама оказалась в роли вытесняемого инструмента. Все чаще и чаще ее заменяют хроматической гармоникой. Все реже и реже слышно ее на свадьбах. Но пока есть люди, которые любят гармошку, она не сдаст своих позиций просто так. Не зря в репертуаре госансамбля народной песни «Исламии» появился гимн адыгейской гармошки. Не случайно посередине эстрадного концерта, перекрывая шум электроинструментов, зал вдруг взрывается овациями при звуках маленькой диатонической гармошки. В программе госансамбля народного танца «Нальмес» есть постановка рождения Исламея. И когда начинается часть традиционного Исламея постановки под адыгейскую гармошку, зал затихает, дыша с ее мехами. У кого-то сердце переполняется радостью, у кого-то слезы выступают на глаза.